Сотрудниками криминальной полиции коммунарского отделения полиции была получена оперативная информация о том, что на территорию города Запорожье заехал житель Херсонской области с целью совершения квартирных краж. В ходе проверки вышеуказанной информации фигурант был установлен, впоследствии был задержан во время совершения квартирной кражи. Возбуждено уголовное производство по части 3 статьи 185 УК Украины.